Всем привет, с вами Дима, и вы смотрите канал Соловьи. На дворе 2025 год, 7 января, начинаем браться за новые проекты по дому. Итак, первое, что я собираюсь сделать в этом году, это разбирать этот камин. Мы слышали много мнений о том, что оставьте камин, камин это так замечательно и здорово, но мы уже приводили свои аргументы, почему для нас это не работает. И что самое главное в случае этого камина, когда мы купили дом, он уже был выведен из строя, то есть он уже не использовался, и дымарь, его верхняя часть, которая должна выходить над крышей, она уже была разобрана, и сверху была постелена новая крыша. То есть, чтобы его опять использовать, это надо было бы его восстанавливать, а нам это точно не надо. И так как сейчас это просто каменная коробка, которая здесь стоит, занимает место, поэтому мы решили его разобрать и использовать это место. Дело в том, что я берусь его разбирать сейчас не ради места больше, а сколько ради того, чтобы взять этот кирпич и использовать его в другом проекте. Просто зачем мне покупать кирпич, если у меня здесь стоит огромная куча кирпича, который мне в доме не нужен. Вот. Поэтому решил убить двух зайцев и сделать сразу два дела. Мы уже разбирали один камин поменьше в нашей кухне, и та работа научила меня тому, что разборка камина это намного более грязная работа, чем мне казалось, при том, что это не то, что я их разбиваю кувалдой, я разбираю по кирпичику, но все равно сажа, которая есть внутри, и в общем пыль, она очень летучая и очень быстро разлетается по всему дому, поэтому этот раз я буду делать сдерживающую стену из пластика и буду отгораживать этот угол. Тут очень удобное местоположение, тут есть входная дверь, и получается можно этот уголок сделать так, что будет доступ с улицы, и можно легко носить материалы и инструменты, и при этом вся грязь будет оставаться здесь. Вот такое удобство получается. Ну что, давайте заниматься подготовкой и браться за работу. Поехали! Так, открыл стену. Можно посмотреть, что происходит внутри. Что интересно, что ниша в результате получится уже, чем мы ожидали. Так что это может на самом деле изменить наши планы. Потому что я нишу, когда мерял, я представлял ее шириной, вот камин от конца до конца. А тут внутри мы видим, что то есть заметно меньше места остается. Я не уверен, как там внизу устроено. Скорее всего, это кладка кирпичная, она просто поверх фрейма вот этого деревянных конструкций. То есть у нас был план вставить туда телек. Теперь, скорее всего, он туда не влезет. Мне кажется. Понятно, мы еще там померяем, но, скажем, шире, чем вот эти вот доски здесь, мы пойти не можем, потому что это уже шкаф на другой стороне. Это не конец света, все нормально, мы в любом случае будем эту нишу использовать, какой бы она ни получилась, в конце концов. Но сам факт, что могут планы поменяться, это не так страшно, просто, да, забавно. Сейчас Эми спит, у нее дневной сон. Мне, чтобы дальше что-то делать, надо начинать лупить. Снимать вот эту вот деревянную часть, смотреть, что за ней и так далее. Но сейчас шуметь не могу, поэтому буду заниматься другим. Например, вот выход на чердак. Там особо не видно. Это выход на чердак уже, и надо его чем-то сейчас накрыть, просто чтобы тепло оставалось в доме, чтобы через эту дырку не выходило тепло. Сейчас это и сделаю.
Кстати, хотела обратить ваше внимание, это гипсокартон. Получается, вот камин, который Дима разбирает, правильно? Правильно. И это гипсокартон в living room. Многие думают, что у нас тут все залито свинцовой краской, но здесь у нас гипсокартон, не знаю, когда его ставили, возможно, в 90-х годах, может быть, и в 80-х. Но свинца здесь абсолютно нет. Вот это, видите, тут яркий цвет, это как обернут был гипсокартон. В общем, это его тыльная сторона такая, типа как этикетка. Там написан бренд этого гипсокартона. В любом случае, да, стены у нас без свинца. По крайней мере, в living room. Я точно знаю, что у нас в ванной нашей есть свинец. Я сама делала тест. Но здесь, вот в living room, к счастью, его нету. Это замечательно. Окей, давайте сделаем быстренькое ревью, что у нас сделано. Итак, кирпич полностью разобран. Наверху черново пришит гипсокартон, листок косо-криво, лишь бы закрывала дырку. Сверху я уже сделал там пенопласт и насыпал сверху изоляции, которая есть на чердаке. Вот. Дело в том, что это не будет потолок, который мы будем видеть. У нас план сделать арку. Вот. Кирпич ушел. Сейчас покажу куда. Вот он, наш камин разобран. Один и второй. Один был в кухне, один тот, который вы видели. И этот кирпич я планирую использовать, чтобы закрыть изнутри вот эти вот стенки, которые сделаны из блоков, но они дырявые. И когда идет дождь, например, и ветер сильный с той стороны, которую вы сейчас видите, весь карпорт мокрый. То есть карпорт вроде бы он есть. Типа он вроде бы что-то делает, но толку с него мало, потому что сюда заносит кучу воды, и, он ничего не защищает по факту. Поэтому здесь вот я сделал пластик, потому что мне надо было хоть какое-то место для работы. С той стороны пластика нет, туда часто все летит. А еще вот у меня получилась в результате огромная куча. Во-первых, кирпич, который разбился, который не остался целый, а по большей части это просто раствор, который был между кирпичами, который их держал. Потом в будущем, когда мы будем делать, я не знаю, может я буду строить шед и буду для него делать бетонную основу, может мы будем делать драйвей и так далее. Короче, вместо того, чтобы щебенкой засыпать, можно будет засыпать вот этим вот всем. Поэтому оно пока у нас хранится здесь за сараем. Теперь у меня осталась более интересная, но и намного более сложная часть работы. Теперь надо из всего этого добра сделать что-то приличное. Самое сложное для меня в этой всей ситуации это то, что мне надо спланировать и все материалы, особенно которые листы большие, там типа гипсокартон и фанера, с которой я буду делать шкафчики, полки и все остальное. Мне надо это все желательно купить за один раз, потому что я еще не знаю точно, но я буду либо брать в аренду грузовичок, который можно взять в самом магазине Lowe's, либо мне надо будет заказывать это все на дом, и это недешево, потому что у меня нету другого способа сюда это привезти. Типа, если за один раз все привезу, то там цена не такая страшная получается. А если каждый раз платить там плюс $100 за то, чтобы тебе привезли листок, потому что он у тебя просто в машину не помещается, то это, конечно, уже, понятно, безобразие. Вот. Поэтому очень много планирования сейчас. Я пытаюсь все составить. Я сейчас на том этапе, когда я уже просто не могу в голове все это держать, надо как-то записывать, чертить, чтобы все спланировать, и за один раз заказать. Еще основа, пол. Хорошая новость в том, что здесь нету никаких дырок между crawl space и, собственно, самими кирпичами. Но не очень хорошо то, что оно вышло не очень ровное, и поэтому мне надо будет немного сюда цементом заполнить, чтобы эту часть выровнять. Вот. Этим в первую очередь и займусь. Сейчас поубираю еще раз и буду этим заниматься. Ух ты! Дима на пикапе ехал сегодня. Ничего себе! Ничего себе! Выхожу. Ой,
Не знаешь, как его открыть? В общем, на этом огромном пикапе, ну как огромный, это стандартный пикап, да? Стандартный пикап, но для меня огромный по сравнению с нашей машиной. Дима привез себе инструменты. Сколько это стоило? $19 за 90 минут? Да, что-то такое вроде. Так можно использовать как мотель для романтичных игр. Ну, недостаточно. Я не знаю, можно тогда куст использовать. И это все, что ты привез? Ну да. А что ты думала? Я думала, больше будет. Ну ладно. Больше дороже. Больше, дороже. Ну тогда нормально. Нормально? Нормально. Нормально. Всего Дима в Лофте в тот день потратил примерно $300. Дима купил разные листы МДФ, фанеру, а также новый гипсокартон. Мы собираемся сделать в нише арку, как вы уже поняли, и под аркой будут полочки и новый шкафчик. В целом шкафчик можно было бы купить и готовый, но у нас не совсем стандартный размер у этой ниши получается, поэтому Дима решил сделать шкафчик сам. Плюс ему и очень интересно. Дима начал весь этот проект 7 января, как он сказал в начале этого видео. Сейчас у нас 28 января. Начал он ударными темпами, но сейчас работает не спеша, потому что у него много работы по магазину, а также он у нас очень участвующий папа. Поэтому, мне кажется, этот проект Дима закончит, наверное, к весне. Что ж, думаю, в следующем видео мы с вами поговорим о чем-то другом. Но мы вам обещаем, что покажем, как дело будет дальше продвигаться с нишей, как Дима будет все дальше достраивать. А с вами были Дима, Катя, канал Соловьи. Увидимся с вами в следующих видео. Пока!